Всем привет! Сегодня у нас обзор квартиры формата 2+, в центре города, М.Горького. Кирпичный дом. Посмотрите, какой ремонт. В квартире установлен уже кухонный гарнитур. Здесь выполнена подсветка внутренняя. Фартук выполнен из керамогранита. И предусмотрено место для встраиваемого холодильника. Посмотрите, как сделано ванна и туалет. Здесь совместный санузел, все выполнено. Скрытая инсталляция, раковина, ванна. В квартире установлена вся встроенная мебель. В прихожей и в комнатах стоят шкафы-купе. Вот один из них. Стандартная глубина 60 сантиметров. А справа от меня комплекс прибой. Детские и юношеские спортивные секции. Видно из окна дома. Ну как вам квартира? Понравилась? Классная, правда? Все мои контакты внизу под видео. Звоните, пишите, встретимся, я вам ее покажу.